Я снимала видео о нем. У меня начал прорастать только один перчик тогда. За этот период у меня проросли 5 перцев, но выжили с них только 3, так как один из них засох сразу, а второй просто при помощи листочков не мог раскрыть семечку. Семечку я сняла, но перец все равно погиб. Итак, перед вами Каролина Риппер. Напоминаю, один, практически самый, наверное, острый в мире перец. Об этом вы можете послушать на предыдущем видео. И вот они, эти перчики уже дают по 3-4 листочку. Будем наблюдать.